там стоит. Вот. Привет, у тебя звук тихий или нормальный? Ну, я не знаю, нормально А, слышно. сейчас да, сейчас нормально. Меня зовут Саша, город Харьков. Максим, город Стерлитамак. Стерлитамак. Это Там Башкирия. Башкирия. Там, по-моему, у вас на гербе верблюд изображен. Нет, это, по-моему, в Челябинске. А, в Челябинске, я понял. Хорошо, буду знать. Ах, что у вас изображено на гербе? Куница. А, куница. Я помню, что в детстве читал книжку, ну что-то запомнил, что-то уже много лет просто прошло с тех пор. Ага. Вы чем занимаетесь? Я блогер молодой начинающий. Сколько у вас уже подписчиков? Я думаю, что скоро будет 15 тысяч. Сейчас 14, там 700. Ну, вот в этом духе. А вы это записываете, да? Вы в прямом Или нет? эфире. И что, какая тема для обсуждения у нас сегодня? Ну, если, может быть, вы подскажете. Я вообще, так сказать, занимаюсь помощью нашим военным. У меня мой YouTube канал про помощь армии, про боевые действия, про окопы, про войну, про технику войны, про помощь техникой и так далее. Я радиоинженер. Нет. А вы кто Я по в этом специальности? э, технолог по зерну. А, по зерну. Я в пивоварении, вот я пил, у меня своя пивоварня. С молоком пили? Я, Вот я видел у вас пакет молока вроде. не, это сок был, А, сок. сок, я понял. Нет, это, я Какой пиво сок? варю, пивовар. Какой сок? Да там этот персиковый, Персик. персиковый, да. Понятно. А так я пиво варю, пивовар. Я понял. Ну, не смогу тут составить вам компанию по обсуждению, потому что я вообще пиво как-то не очень люблю. Даже, можно сказать, совсем не люблю. Ну, ладно. А вы что пьете? Я кефир очень люблю. А алкоголь вообще не употребляете, да? Ну, практически нет. Ну, хорошо. Ни в каком виде. Ни в виде водки, ни в виде вина, ни в виде пива. Но говорят, в кефире немножко есть алкоголя, вы не знаете? Ну, не знаю, почему там есть. Ну, там как есть он, ну и ладно. Таких в Там следовых это... количествах. Ну, короче говоря, мне очень кефир нравится. Наверное, мне нравится алкоголь тот, который в кефире. Очень кефир Это люблю. вряд ли. Вы его не почувствуете. Там что кефир, что квас, что банан. Там тоже алкоголь есть. Я понял. Ну вот квас люблю хороший, кефир люблю. Ряженку иногда люблю, йогурт люблю. Даже в бананах есть это алкоголь. Ну, особенно если бананы, я так понимаю, такие немножко перезревшие. Вот говорят, их слоны поедают. И потом, значит, начинают веселиться там. И как-то, в общем, так игриво себя вести. Возможно. Не могу Особенно сказать. мужского пола слоны. К Да. слонихам пристают. Ну ладно. А вы что думаете о женитьбе, вот это соединение мужчин, женщин вместе? Вообще. Я женился достаточно поздно, ну как по современным меркам. Во сколько? Это, ну, я не знаю, В поздно это во 31 сколько? год. В 20? В 31 год я женился. Потому что я понимаю, что девушки сейчас начинают трахаться-то в 15 лет, да? Ну кто Наверное. как.
Не, большинство. Ну, большинство. Ну, вы же не женитесь на большинстве девушек. Вы же не на всех девушках женитесь, правильно? На какой-то одной конкретно. Ну, вообще, я не женатый. Я понял. Вот у меня 3 детей. Все мальчики. Да, а зачем вам дети? Скажите, пожалуйста. А вы знаете, нет ничего лучше, когда ребенок тебя тянет за руку и что-то спрашивает. Мгм. Не знаю. А когда он вас будет потом тянуть, когда он будет учиться Не дергай меня Да нахуй. не храпи, Макс. Я слушаю так, и я Ты не мешаешь дурачок тебе. разговору. У меня сейчас как раз это и происходит. Когда вас ребенок будет там тянуть, уже не за руку, а за карман, скажем так. Я понял. Что вы Дело все в том, что у нас очень скромная семья. И поэтому Мгм. потребности моего ребенка, старшего, например, очень небольшие. Вот он, например, меня недавно попросил денег, чтобы сходить в театр с девушкой своей. Никаких проблем. Ну, А вы заплатили за него и за девушку его, получается? Я ей просто дал денег, чтобы они сходили в театр. Да, 2 билета. У нее девушка тоже, я так понял, очень такая простая девчонка. Получается, вы, в принципе, обеспеченный человек, да? Я обеспеченный человек, потому что у меня потребности очень небольшие. Мне не надо ни Мерседес какой-то там супер-пупер, ничего. До войны я жил, ну вот по крайней мере по формальным признакам, достаточно неплохо. А когда началась война, я стал со своих же денег помогать нашим военным и потратил, скажем так, не $1000 на это все дело. Вот, просто умерил свои потребности, да и все. Ну, жена, я не скажу, что в восторге от этого, но вот такие вот дела. Подождите, вы себе искали женщину, да, с которой будете жить, вы сходили с ней. А сейчас вы говорите, моя жена не в восторге от моего решения, что ли? Ну, разумеется, да. А что случилось? Ну, потому что я потратил достаточно много денег, ну, скажем так, своих, ну, мои, Это они ваши же и деньги? семейные деньги. Понимаете? Подождите, это заработанные ей деньги были. Ну, Она их она, заработала, вы ну их как, потратили. заработанные ей. Принадлежащие и ей тоже, поскольку она моя жена, она не работает вообще. 3 детей ей вполне хватает. Ага. Получается, у вас жена сколько не работает, если не секрет? Ну, она эпизодически работала, ну, практически уже с момента нашей свадьбы и потом беременности, как только она уже, так сказать, ушла в первый свой декретный отпуск, с тех пор она реально не работает. Получается, вы свою жену со свадьбы обеспечивали, Да, разумеется, я считаю это совершенно нормальным. и Это детей в обеспечивали. традициях нашей И она семьи. недовольна, то, что вы отдали свои деньги, куда вы посчитали нужным. Ну, она Правильно? не очень этим довольна, да. Потому что вы отдали свои заработанные деньги, Это куда вы наши посчитали деньги, потому нужным. что это она Нет, это имеет не право ваши на деньги, них точно так подождите, же, она как не и я. работает. Ну и что, она Она не моя работает. жена. Мы Ладно, живем хорошо. вместе, у нас общий бюджет, у меня нету своих денег. Это Вы наши сходили деньги. в ЗАГС, правильно? Вы в ЗАГС сходили? Ну, мы женаты, да. Да. А вы можете мне ответить на один вопрос прямой? Вот Да, для конечно. чего вы сходили в ЗАГС? Для чего вы в ЗАГС сходили? Для того, чтобы быть вместе. Чтобы Ну растить до наших этого детей, чтобы дети не получается, спрашивали. если вы... Я считаю это совершенно Нет, нормальным. подождите. Если вы в ЗАГС бы не сходили, получается, у вас бы вы бы не смогли жить вместе, как вы мне говорите об этом А дело сейчас. все в том, что я не думаю, что у нас не было бы 3 детей. То, что мы сходили в ЗАГС, это придало уверенности моей жене в том, что, так сказать, можно, так сказать, со мной, скажем так, иметь многодетную семью.
Да, до этого уверенности не было, да? Ну, у нее, так сказать, для нее это важно, для женщин это имеет важное до сих пор, важный Нет. психологический Я момент. вот знаете, для чего спросил, что Да. я вам задам прямой вопрос, на который вы мне ответите. Потому Ну, что если я захочу, спрашивал именно отвечу. вас. Что-что? Нет. Потому что я спрашивал именно вас, для чего вам нужен ЗАГС. Я же вас спрашивал, а вы мне Я говорите про хотел, свою... чтобы чтобы эта девушка стала моей женой. Нет, подождите, у вас опять слово. Я хотел, чтобы жена. Вы поймите вопрос вот Я еще раз хотел, правильно. чтобы она стала моей женой. Не поняли? Это было Я обоюдное решение. Ладно, хорошо, по-другому задам вопрос. Я по-другому задам. Для чего вы хотели, чтобы она стала вашей женой, вот это официально, вот это Чтобы мы ЗАГС? жили что вместе, чтобы не было никаких вопросов, и чтобы наши дети, которые у нас будут, были Мгм. в полной семье, и у них не было, и чтобы они брали потом пример с меня, и тоже Подождите, а вы женились до на этого, девушках если и бы создавали семьи, чтобы у них тоже были дети. если бы вы не сходили в ЗАГС, получается, у вас бы не было семьи, что ли, получается? Я так понял? В полноценном смысле, да. Я считаю, что полноценная семья это когда люди... Вы бы разошлись, что ли? Что-что? Вы бы разошлись? Я не знаю, Ну, я бы на этом не задумывался. Я считал, что Получается, я вы хотел, сходили чтобы в у ЗАГС нас были для того, дети, чтобы... и чтобы да у ты кто детей тоже формировался вот ну, такой взгляд на жизнь. А вы думаете, вы, получается, правильно своим детям вот это воспитание Да, даете? разумеется. Чтобы они воспитывали, что вот им опять же надо идти в ЗАГС так же, как и вы. Я считаю, Хотя что... вы сами, подождите, Я подождите. считаю, Хотя вы, что если подожди, они выберут подожди минутку, достойных подожди девушек, то минутку. вполне, да. Ты сам не знаешь ответ на вопрос, для чего ты ходил в Это ЗАГС. ты так Я так думаешь. да, и нет, я так не думаю, я так понял Ну, значит, из не ответа. понял. Я понял, потому что ты даже не знаешь, ты ходишь в ЗАГС, чтобы там что-то где-то, что жене было комфортно, что там дети также Да, и это чтобы я воспринимали. чувствовал себя мужчиной, который не побоялся А до повести этого ты женщину не в ЗАГС. чувствовал себя мужчиной, что ли? Что-что? До этого ты себя Ну, не до чувствовал того, как мужчиной? я ее не повел в ЗАГС, да, не чувствовал себя, так сказать, уверенным в себе мужчиной, который не боится, так сказать, ответственности за это все. Ты был За хоть что? раз женат в своей жизни? Сколько тебе лет? Мне 42. 42 года. Ты был хоть раз женат? Нет. Понятно. Ну, я сочувствую тебе. Почему? Что изменилось в моей жизни? Что изменилось в моей жизни, что У я не был тебя женат? есть жена, дети? Нет. Нету? Ну, может Нет. быть, это и к лучшему, потому что, Подожди, так вот сказать, ты пойми я меня. считаю, наоборот, что ты тупиковая ветвь эволюции человека. Это все, это конец. Понимаешь? Чему конец-то? Ну, так сказать, тебе конец. Что от тебя останется после вот. своей смерти? У тебя А есть что я должен автомобиль? что-то оставить? Не, ну не Подожди, хочешь, не я надо. должен что-то оставить? Я думаю, что... Нет, я считаю, что ты как раз и не Подожди, должен ничего подожди, после я себя тебе еще оставить. другой вопрос сейчас задам. Ну, не было бы у тебя детей, троих, как ты говоришь. Умер бы ты. Ну... И что? Это кто-то почувствовал бы? Что-то изменилось? Мое личное ощущение в том, что, так сказать, это счастье иметь 3 детей. Жаль, что ты этого не понимаешь. А может быть и Нет. хорошо, что ты этого не понимаешь, потому что, скорее всего, что после тебя ничего не будет в этой, так сказать, в этом мире. И что изменится? Что изменится? Ну, не было бы после тебя никого. После меня никого не будет. Ну, ты пойми Слушай, разницу. мне сейчас с тобой на эту тему спорить, мне оно надо. Ты Я меня в не чем-то хочу хочешь спорить. убедить, я тебя хочу Нет. в чем-то убедить. Я не хочу Ты тебя сам ни в чем убеждать. сознательно выбрал свою жизнь, я сам сознательно выбрал свою.
Ну, согласен, но раз ты выбрал, Какое ты за тебе нее можешь дело до ответ того, дать свой, ответ дать. что Почему ты так правильно я сделал? поступил или неправильно? Это мне Правильно решать. ты поступил или нет? Да. Что я Я считаю, хотел что услышать. да, но это, так сказать, мне решать. Вот я не с этим вообще не спорю. Ну, Я тебя ни в чем не убеждаю. ну. Я вот, например, хочу жениться, хочу завести детей. Ты хочешь Ты меня жениться и чем-то хочешь можешь? завести детей. Я думаю, что ты уже Да. опоздал. Это Почему? тупик. Все. Это самое. Ну, это мое личное мнение. А ты меня можешь как-то переубедить в этом, Нет, например? я думаю, Может, что это не нужно. Я считаю, что не такие нужно? люди, как ты, не должны размножаться. Не должны иметь детей. Я тоже так считаю вообще, в Ну вот принципе. видишь, как хорошо, что мы, так сказать, пришли к общему знаменателю. А какие люди тогда должны размножаться, в принципе-то? Те, которые считают, что им надо иметь семью и детей. Ну а для чего? Достойно. Никто не может ответить на этот вопрос, зачем он женился, зачем он пошел в ЗАГС и зачем он завел детей, для чего они ему нужны. Там, Для кроме чего они какого-то, ему нужны? да, кроме вот этого мычания, типа продолжение рода, там Нет, не еще что-то такое. мычание. А ты когда-нибудь общался со своим ребенком? Ну, общался, да. Со своим ребенком ты когда-то общался. Ну да, Как которого это я было? знаю. Расскажи, пожалуйста. Привет. У тебя есть дети? Ну, есть. Есть дети. Да. Сколько сейчас твоему ребенку? Ну, так. Ты 7. высчитываешь, сколько лет твоему ребенку? Блин, Да. это трындец какой-то. Ну да, высчитываю. Ну, высчитывай. Так Ну, классно. 7, А где говорит. ты сейчас находишься? Прости, там рядом кто-то с тобой храпит. Что, о чем Ну, вообще это идет речь? друг мой. Друг храпит. твой. Я понял. Да, не храпи, Макс, да. Мешаешь О, запись. видишь. Вот Вот молодца, молодца. не смешает. А тебя как зовут, я прошу прощения? Да этого пусть спит. Это Макс, а тебя как зовут? Так же, Тоже Макс. Макс. Тоже. Да. Понятно. Ладно, не буду тратить с тобой времени. Не, я понял, но ты ответь на вопрос, зачем ты в ЗАГС ходил, зачем тебе дети Я там нужны? не был, Макс. Чтобы у меня была многодетная семья. А если бы ты не сходил в ЗАГС, получается, ты бы Может, не Я это смог. думаю, была что ума. многодетной семьи у меня бы не было. Жена бы не решилась на 3 детей со мной. Нет, ты опять вопрос не понял, ты опять все на жену переводишь. Я говорю, зачем Ну, ты как ходил ты в думаешь, ЗАГС? семья это только я лично? Или это ходил, она Макс. тоже? Я бы ходил, я бы тебе Я сказал. понимаю, Я что тут у тебя не Макс там рядом, и ты не очень понимаешь, о чем А, я ты говорю. там что ли? А, ты с ним... Блин, я спал это, А извиняй, сколько брат. человек нас смотрит в прямом эфире? Сейчас Да. 849. И что пишет? Тебе лучше не знать. Почему? Ну, не очень комплиментарно. М. Все такие же женатики, что ли? Я не знаю, это их личное дело. Ну, А чё он, ладно. Ты, короче, сливаешься? Или Слушай, чё? ну Да, вот ладно. это детство, сливаешься, Нет. не сливаешься. Ты думаешь, мне Не, с тобой ну, сейчас, ну, если да, мне интересно с что тобой поговорить, ты общаться, говоришь, я с это- тобой Нет, подожди, общаюсь. Да, ты говоришь, все, давайте пока, но не Ну, хочешь я общаться уже дальше, хотел бы тогда ладно. закруглить наше с тобой общение. Потому что Я не вижу потому что смысла в этом. вопрос не услышал.
ответа на вопрос не услышал и думаю, Не услышал, Даже не мои услышал. подписчики, Что тебе которые дает? Это мои смотрят тебя. личные дела. Это что, тебя на что-то я с этим сподвигнет? не У спорю. меня Я нет с- задачи. Послушай меня, у меня нет задачи в чем-то тебя задачи в переубеждать. чем-то тебя переубеждать. Моя цель Я в это этом не показать тебя сомневаюсь. Тебя моим зрителям. Да, я Сказать, хочу ребята, просто, чтобы ты посмотрите, меня... друзья мои, посмотрите, пожалуйста, вот это вот, вот это вот.